Мы 28 сентября обратились на Речевское телевидение с просьбой предоставить нам эфирное время для политической агитации. 5 октября мы получили отказ в связи с тем, что все эфирное время выкуплено двумя силами фактически, это по блок и блок Петра Порошенко. Мы знаем, что, что сказать люди это коммунальный канал. Директор не хотел у нас принимать письма, поэтому нам пришлось обратиться в суд. И суды двух инстанций вынесли окончательное законное решение о том, что никто не может быть ограничен в доступе к телевидению в момент проведения предвыборной кампании. Считаю, что ограничение этого права – это ограничение права избирателей избирать и, соответственно, субъектов быть избранными. У нас в городе сложилась такая система, что долгие года была монополия власти. И сегодня партия Ведроджиня фактически одна является партией не оппозиционной, а партией новой, которая эту монополию пытается… Разрушить. В продолжение нашей борьбы с монополией на доступ к избирателю, на оболванивание страны, у нас Велический очень интересный такой флешмоб пошел, называется «Поймай агитатора». Акция как такова сама по себе произошла очень в произвольной форме. Сижу, читаю Facebook и вижу публикацию Андрея Левченко на Фейсбуке, что с утра шел, встретил по дороге двух расклейщиков, агитаторов, занимались расклейкой политической агитации на фонарных столбах, на электроопорах. Как бы места не установленные для политической агитации. Вызвал милицию, и запротоколировал данное действие правонарушения. Я это все прочитал, как бы ну, интересно, все замечательно. Это было с утра, в обед вышел из офиса, по своим делам пошел, иду по городу, вижу то же самое, та же партия занимается расклейкой точно так же по столбам, просто на другой улице. Я остановил ребят сказал, спросил, кто такие, с какой партии, с какой целью, если у них разрешение на поклейку, знают, что они нарушают закон. Они довольно грубо отреагировали с нецензурными выражениями. После чего я вызвал наряд милиции, дабы зафиксировали данное правонарушение. Э, на удивление милиция приехала очень быстро, там, в течение двух минут отреагировала. Э, ребята, вот эти агитаторы, пытались скрыться, милиция их задержала посадила в машину, были доставлены в городской отдел милиции. Я также проследовал на своем транспорте в городской отдел милиции, где написал заявление о нарушении закона о местных выборах, о правилах агитации. Вот, и в заявлении указал, попросил, чтобы в виде применили к ним за данное нарушение не штраф, вынесли, а ну я считаю, что как бы уже штрафы людей как бы, особо не учат, откупаются. Если люди сами на своем вот опыте, то есть сначала поклеили, а потом пройдут и очистят весь город, и город во-первых будет чище и полезного, я думаю, в следующий раз они задумаются, стоит им клеить такие объявления или нет. Ну, поэтому я в заявлении указал, что прошу применить данным лицам как бы штраф в виде общественных работ на благо города, город был бы чище. Ну а потом на следующий день как-то тоже вот уже опубликовал это. И у нас получился как такой флешмоб маленький уже, как бы жители начали включаться, стало интересно.